Добрый день. Сегодня 26 августа 2014 года. Польша. Это село. Польское село. Тут трактора. Много фермеров всяких. Поворот, вот, да. рядом горы. 87, 87. Посмотрите, как живут люди. Поверните направо. Словаханзловка называется. Вот знак. Никого нету, можно ехать. Едем. Все ездят обязательно с включенными фарами. Выключен э, свет штраф будет большой, поэтому поэтому все ездят с включенными фарами. Никто в принципе не ну, редко когда увидишь что кто-то нарушает скорость или там какое-то другое нарушение все очень аккуратно ездят по машинам здесь очень много универсалов э -э, венов и маленьких машин в основном дизеля все потому что все экономят значит дома которым не подключен газ топят твердотельные котлы углем топят вот некоторые на дровах еще есть и так дешевле получается это знак означает э, коза дикая ну бегает животное сарна на польском вот пожалуйста новые дома люди строят себе да еще раз повторюсь это село вот причем такое, ну, вот типа ферма что-то такое, заправка, живет фермер какой-то. Так, ну, буду подъезжать к автобану, еще включимся до связи.